Ну да, мы вот как-то сейчас говорим, как будто лагерь уже кончился. Он еще не кончился, он еще продолжается. Завтра своего рода тоже кульминационный ритуал, кульминационное занятие по открытию сердца, где мы постараемся вот выпустить наружу все лучшее, что у нас есть. Вот. В прошлом году он очень хорошо получился. Он получается не каждый год, он получается, опять это зависит от вас. Но тогда был массаж, я забыл про это. Вот. Попробуем исправить. Программу. Ничего. Как говорится, в массаже все в наших руках. Как никогда. А само открытие сердца, то, что будет завтра, то, что мы попробуем сделать, это и есть открыть сердце, открыть то, что у вас внутри, показать свою любовь, потому что у меня был опыт заглядывания в сердце другого человека. Это, не то, что можно себе представить, это не то, что можно, это не банальные вещи, это вот как реальное влезание в личное я человека. Там просто неописуемые вещи. Человек даже сам не представляет, насколько он прекрасен, насколько он красив, насколько Богом в него заложено. И снаружи сколько реализуется, это соотношение один где-то к 1000, может, 10 тысячам. То, что настолько каждый человек уникален. И вот тогда было занятие, правда, оно было всего несколько человек, там человек 10 было. И там просто я потом про каждого сказал, что у него внутри. Все разные. Но это как попадаешь через точку в галактику, или Вселенную, где галактики, у кого-то там они из бриллиантов сияют, у кого-то еще из чего-то, у кого-то свет, там, у кого-то что. И там сразу ясно суть человека и его предназначение. Вот пока мы не откроем свое сердце, мы не знаем свое предназначение. А оно там. И открыв можем все. Но мы, это я уже подготавливаю завтрашнюю почту, вот так вот держим. И не дай Бог кому-то показать. Потому что был один лагерь, когда я предложил, тоже начал готовить людей, открыть сердце, и как я кому-то открою свое сердце? Да никогда в жизни. Туда сразу наплюют, туда сразу... Вот, поэтому мы боремся со страхами теперь разными способами, включая погоду.